Виктор Сергеевич Пушкин. Зимний вечер. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как звери нас завоет, то заплачут, как дитя. То по кровле обещал, то к соломе зашумит, то как путник запоздал, к нам в окошко постучит. Наша ветхая латюшка и печальна, и темна. Что же ты, моя старушка, где умолкла у окна? Иди, будь за вифантем, ты, мой друг, утомлена. Или дремлешь под жужжанием своего ведетина? Спой мне песню, как синица тихо замужем жила. Спой мне песню, как девица за водой поутру шла. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как звери над собой, то заплачет, как дитя. Тютчев, зима недаром злится, прошла ее пора. Весна в окно стучится и гонит со двора. И все засуетилось, и нудит зиму вон. И жаворонки в небе уж подняли трезвон. Зима еще хлопочет и на весну ворчит. Та ей в глазах хохочет и пуще лишь шумит. Взбесилась ведьма злая и снегу захватя пустила убегая в прекрасное дитя. Весне и горе мало, умылась я в снегу, и лишь румяней стала наперекор врагу. Сергей Есенин. Ночь, ночь, тихо дремлет река, темный бурный шум. Соловей не поет, и деркач не кричит. Ручеек лишь журчит своим блеском луна. Все вокруг серебрит. Серебрится река, серебрится ручей, серебрится трава орошенных степей. Ночь, вокруг тишина. В природе все спит своим блеском луна. Все вокруг серебрит. Иван Алексеевич Бунин. Листопад. Лес точно терем расписан. Лиловый, золотой, багряный, веселый, пеструю стеной стоит над светлую поляну. Березы желтой резьбой блестят в лазуре голубой, как вышки елочки темнеют, а между кленами синеют, то там, то здесь в листве сквозной просветом небо, что оконце. Лес пахнет дубом и сосной, за лето высох он от солнца, и осень тихо довольна вступает в пестрый серый свой. Афанасьевич Фет. Первый снег. Мама, глянь-ка из окошка, знать, вчера недаром кошка умывала нос. Грязи нет, весь двор одела, посветлела, побелела, видно, есть мороз. Не колючий, светло-синий, по ветвям развешен иней. Погляди хоть ты, словно кто-то тароватый, свежий, белый, пухлый, ватый,